Праздники – хороший повод отдохнуть и расслабиться. Вот только некоторые граждане воспринимают это слишком буквально, позволяя себе садиться за руль в нетрезвом состоянии. Но стоит отметить повышение уровня сознательности среди сибайцев. За время новогодних каникул инспекторами ДПС выявлено 15 пьяных водителей, что на 7 фактов меньше аналогичного периода прошлого года. Выходные праздничные дни в городе Сибай прошли спокойно, но несмотря на это сотрудники госавтоинспекции работали в усиленном режиме. За данный период было выявлено 14 водителей за управление в нетрезвом состоянии, 5 из которых повторно, за что предусмотрена уголовная ответственность. А так серьезных дорожно-транспортных происшествий зафиксировано не было. Положительная динамика на дорогах города наблюдается и в целом по итогам 2017 года. Исключение составляет лишь ситуация с детским дорожно-транспортным травматизмом. Здесь зафиксирован небольшой рост, впрочем, как и по Башкортостану. В минувшем году стало меньше пьяных за рулем, ДТП, совершенных водителями в нетрезвом состоянии, меньше погибших и раненых в авариях. За прошлый год наблюдается снижение аварийности на дорогах. В том году у нас произошло 39 дорожно-транспортных происшествий, при котором пострадали или погибли люди. Это на 1 случай меньше. Если позапрошлом году у нас погибло 5 человек, то в том году 1. В настоящее время практически во всех российских регионах проводятся мероприятия по популяризации среди населения возможности самостоятельного оформления ДТП с помощью так называемого Европротокола. Статистика показывает, что практически каждое третье ДТП в больших городах сегодня оформляется без вызова сотрудников ГИБДД. Что касается малых, таких как наш Сибай, то водители в случае дорожно-транспортного происшествия предпочитают действовать по старинке. Участники дорожно-транспортных происшествий в городе Сибай предпочитают вызывать сотрудников ГИБДД, потому что сразу на месте происшествия не могут разобраться и определить сумму ущерба. Мне бы хотелось обратиться к участникам дорожного движения в случае возникновения дорожно-транспортных происшествий незначительных, если отсутствует разногласие и сумма ущерба незначительная, не вызывая сотрудников госавтоинспекции, зафиксировали данные дорожно-транспортные происшествия и обратились в страховую компанию. Активно сегодня развивается и предоставление услуг по линии ГИБДД посредством единого портала госуслуг. Количество граждан, предпочитающих личному обращению в ГИБДД подачу заявления через домашний компьютер, выросло в 2 раза по сравнению с 2016 годом. Как отмечают в ведомстве, пользование сайтом позволяет гражданам значительно экономить время и деньги. Работа по активному внедрению в деятельность госавтоинспекции современных технологий будет продолжена и в нынешнем году. Лиана Кириллова, Радмир Сингулов, Гульнара Раскильдина для службы новостей.